Девочки, а у меня вопрос. А мы вообще когда успели согласиться, что кожа после душа должна скрипеть? Я раньше жила в деревне и ходила в баню. Так вот, даже когда я переехала в город, я думала, что если кожа скрипит, значит она чистая. Оказывается, нет. Она просто кричит о помощи, потому что ей супер сухо воды от твоих натираний мочалкой. Поэтому сейчас я использую каждый день после душа этот баттер для тела. Он офигенски увлажняет кожу, напитывает ее, и моя кожа мне каждый день говорит спасибо. Теперь у меня не вот эти сухари на ногах, а гладкая, сияющая кожа, которую все хотят, но почему-то продолжают тереться мочалкой и говорить, что у них кожа скрипит от чистоты. Если что, артикул на этот баттер я тебе оставила в описании.